А кто это с вами? А? Кто это? Кто Ц? Да. Девчины, а а, вы, а, вы, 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 а вы, вы военный, да? Да. А можете прок... показать УБД? Не, УБД не надо, У меня документы подтверждать, что вы военный. Ну, ВД участник боевых. Участник боевых. Нет, что нет, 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 Всі ви знімайте, ви а, не все. маєте права. Тому що це особисті документи. Важно, ви взагалі свої особисті документи навіть не пред'явили ще. Що... Ага. Так, пред'явіть документи, я. будь ласка. А ви ж поліцейські, ви сказали. Ви Конституцію України признаєте? Признаю. Да. Согласно статті Конституції 17, воєнні не мають права приймати участь в ограниченні прав і свобод. А вона в чому приймає участь? Я до вас підійшов, перевірити ваші документи. И она снимает на личный телефон меня. А вы на что мне э, как, гражд... э, как человеку это разрешено, а должностным лиц запрещено. Почему? А почему а ты извините, она обязан, и снимать Потому диван? что она принимает в ограничении правильных свобод. Она ничего не принимает. Вы меня, останови... как вы, меня остановили? Вы меня остановили? Вы меня остановили? Так. Она тут стоит? Соответственно, она принимает участие в этом. Хорошо. Конечно. Согласно статье 5 Украины, власть принадлежит народу, правильно? Правильно. И Конституция у нас есть прямого действия, правильно? Так вот, я требую, чтобы прекратили нарушение Конституции в лице данного персонала. Чем ну, она порушена? Ну тогда, конечно. Вы вероисловлюйтесь, будь ласка. Предъявите документы, посвящающие вашу особу. Вы предъявите сначала документы. Без этих... Вы э... Не снимаете. Почему? Потому что, у это мои особистые документы. Зараз... Ваш Ваши документ документы у вас дома. А вы, как служебное лицо, должны иметь это... Вы, это... Вы, об... Выкладите документы. Вы Обязательно. Обязательно. Сделаете, Обяз... кухню, Обязательно. 13, э, статья 34 Конституции разрешает мне снимать документы служебные, они ваши, у вас личного есть нет. Есть... 18.3 без зайвых предметов, будь ласка. Индивидуальный есть номер, который вы можете подробить и потом... Что... Ээ... Это Виталий Леонидович, капитан полиции. Угу. Я не, могу полностью посчитать. Уберите зайвые предметы. Вы снимаете на телефон, я вам предлагаю. Хорошо, давайте я so. буду ее.

Не снимайте на телефон, я еще раз а, Согласно кабинету министров 1137, ваше удостоверение не соответствует. А если соответствует, тогда покажите мне, что вы Можете... так упевнены. Я упевнен, да. да. Там у вас на, на сером пластике по должно быть написано посвящение, а у вас написано на синем пластике службовое посвящение. Это не то. Вам, вам не вгодиш, тому що тут написано жбо, да і при чому що, тут вгодиш, і фіот, не вгодиш? не розказують. Віталій, мене звати. Вот, Віталій. Написано, Віталій, ну, так. Віталій так. у вас на мандату на власть немає. У вас оружиє з собою є? Є. Ви його будете примінити в наступному преступленні в отношении мене. Ну, в залежності від того, яке буде е, е, преступлення, як ви кажете, згідно якщо буде це допустимо 46 статті закону про нашу поліцію, то буде. Понятно. У вас мандата на власть нет, согласно Кабинету министров 11.37. Соответственно, вопрос следующий, чтобы мы поменьше тут занимали друг друга время. Вы мне скажете я задержанный или не задержанный. Документ подтверждает, вашу особу предъявить. Согласно чего? То есть я не могу понять, у вас мандата на власть нет. Другой статьи, пункт частина 2. Войсковый стан в вы забыли занимать mm. заниматься -hmm. при себе посвящен. Он нелегитимен, неправомочен с 29.08.24 -го, -го, -го года. Дальше. Это ваша так думка? Нет, это Конституция. Конституция, 76 статья. статья. Больше по-вашему в Украине нет войскового стана? В Конституции 76 написано, срок полномочия Верховной Рады 5 лет. Точка. Верховная Рада последнего созыва приняла присягу 29.08.19 года. Все. А пока еще военный стан в стране, выборы не могут проводиться, так? почему не можуть проводитися. Ну, тому що військовий стан в країні. Конституція привише всього. Всяких законів, розпоряджень і так далі і тому подобно. Ну, якщо, якщо ми будемо проводити вибори, то військовослужбовці, які знаходяться на передку, на першій лінії, на нульовій лінії фронту, вони не зможуть проголосувати, так? По-перше, по-друге, Конституція превишена По основа всіх законів. У нас багато не Віталія, я ж до вас не ступуюся, до вас на тий, правильно? Вы, взагали, навед... вам, вы, вам, сказали, вам обязанность что? так со мной на ви разговаривать, вы, а, навед... а у меня вы, только вы, просьба. Что вы, кто вы, я даже навед... не знаю кто <связывается> вы, <связывается> вы, может вы взагали... Э... Может быть, вы, у вас вы, есть... У вас есть ко мне... Есть документ, підтверджує подтверждает, что ваши, ваши вы... Виталий, у вас есть ко мне обоснованные подозрения в том или ином правонарушении? Я не знаю хто ви. Мені потрібно розуміти, хто ви, що ви, громадянин України, не громадянин України. На Но... Только... зачем вам нужно це знати? Ну тому що зараз в країні дуже багато диверсійних груп, які входять і. Ви одної одно з них, да? Ви один із них. И це ваша особиста. Я я не, ваша... я не утверждаю. Я цікавлюся. Я ваша особиста думка. Я кажу ні, вам цього достатньо. Ну, возможно. Ну, да. А вы мне предъявили документы, движешь вашу суду. Слово, Согласно к, э, 32 статьи, части 2, да. Вы ссылаетесь. У вас должны быть обоснования и подтверждения части 1. Они у вас есть? Я ж не знаю хто ви. Якщо я буду знати, хто ви. Якщо у вас були адміністративні правопорушення, або ви маєте намір чинити адміністративне правопорушення. Так, якщо ви так е, згідно 32 статті, частини першої, я ж не знаю хто ви. Якби я знав хто ви, тоді б ми вже спілкувалися з вами по іншому. Тому що я не розумію, хто ви, може, ви я ж і повторюю. Може, ви взагалі громадяни. Віталі вас учить тільки портить. Вот так. Мы у, ускорим, ускорим данный момент. У вас есть э, предположение, ну, желание меня задержать. В прямом. Я должен разуметь кто вы. Подъявили... Я не буду исполнять незаконные требования незаконных людей. Короче, то есть давайте в Италии таким образом закончим. Я задержанный. Ну, вы... Не затрим... Вопрос прямой. Вы не затрим... Вопрос. Вы не затрим... Все, вы не затрим... до свидания. Документ... Подождите, вы меня задерживаете? Документ. Так задержите нахрен. Документ... Задержите. Документ... Задержите. Документ... задержите, а не дергайте меня и применяйте физическую силу ко мне. Документ... Так вызывайте патруль, блять, и задерживайте. В смысле не выражаете? Прямо. Вы меня, задерж... вы меня задерживаете. Я задержанный, Виталий. Вашу... Виталий, я задержанный. Ну, нужно, задерживать... Вот вы мне скажите, я... ну, задержан или не задержан? В смысле еще? Там еще дальше. Вы меня задерживаете. Вы мне предъявили документ, подтверждающий вашу... Я не это буду исполнять вас... незаконные требования нелегитимного человека. Это ваша особая думка, что это... это же... Я перед этим все рассказал. Приедет СОХ, вызовем СОХ и Хорошо, будет... Хорошо, вы ничего не рассказали. Грамотно. Да. Вы ничего не рассказали. Хорошо. Да. Дальше. Ну да, это документы, подтверждающие вашу особую. Да потише будьте, Виталий. Да вы попроще будьте. Да пище, попроще. земной слухуете. С кем? Так, вы, вы... Кто? Вы слуга, так значит, по служебному розу? Раз... Как это не мой? Утольте, утольте. Виталий, я задержан. А? Я задержан. А? Да никого мы задержать не будем. Пусть человек туда. это полиции. Я задержан, Виталий. Виталий, я задержан. Не, мы никого ждать не будем Не будем мы никого ждать не Мы в правда... Конечно, Конечно Ты русский мир, пидор Да, ты пидор, блядь, ебаный, нахуй